Vandeham Sri Guru Sri Juta Padakamalang Sri Gurum Vaishnavangsam Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare. Я так вспомнил сразу, как мы с Ачютой Прабхупадой поехали. Что-то я вспомнил так, поделюсь с вами. Мы поехали в Полтаву, был там ярмарка была, огромная ярмарка такая. И вот я стою с книгами, знаете как, и распространяю книги. Ачюта Прабхупада пошел, мы вдвоем, получилось, с ним поехали. И ко мне подходит там один такой, знаете как, и начинает. Что ты вот, что это вообще вот за книги, что ты нарядился в это все, что ты это. И так как вера у меня слабенькая, канишха такой, знаете, настоящий как бы там. Поэтому он сразу обратил на меня внимание, знаете. Но потом только идет Ачюта Прабхупада, и ветерок чуть-чуть раздувает его дготи, и он идет, он сияет какой-то, знаете, такой. Он на него вот так раз, аж дрогнул и стал отходить так в сторонку так. И Ачюта Прабхупада подошел так ему, похлопал по плечу. Ну что, брат, прямо я один в один вам рассказываю. Ну что, брат, как дела? Ты хочешь книгу взять? Вот, он испугался, это такое было, такое настоящее вот бхакти пришло, представляете, которое просто его захватило сразу только. Потому что я стоял так. Вот я такой. Самый лучший преданный. Привезли, смотрите, Бхагавад-гиты, как она есть. Со Святой Дхамы, смотрите сколько. 4 палета, вот это 5 палета, вот это да. Харе Кришна, конечно. Да. Hare
Господи, где лежат, Кришна лежит там вообще, а Кришна на самом деле в экстазе, а там целый фестиваль происходит. Пастушки смеются, Кришна связан еще, деревья упали, это такое. И надо Махарадж, кто это сделал, кто тебя привязал, кто привязал ребенка, кто это негодяй такой, кто мог такое делать? А Кришна, мама привязала. Guru Sri Juta Padakamalang Sri Gurun